Вот молодой топинамбур. Весна, начало лета. Вот такой вот он уже стоит. Земляная груша, которую можно и нужно кушать. Инулин, содержащая штука, растюха. Клубни топинамбура. И цветы тоже полезные. Как подсолнушки. Земляной подсолнух. Обычный подсолнух. Как солнечная батарея. А этот подземный подсолнух. А вкус-то такой же, как у семян подсолнуха. У клубней. Клубни мы и весной копаем, и осенью. Осенью выкопали, например, намыли их. Намыли, нарезали, насушили, смололи в кофемолочке. И вперед. Порошок такой получается. Блин, содержащий. Поджелудочное спасибо, говорит. Есть препарат долголет такой называется. Вот это он. Из топинамбура.